полночный час. Я встану и взгляну на бледную высокую луну и на залив под нею и на горы, мерцающие снегом вдалеке. Внизу вода чуть блещет на песке, а дальше муть, свинцовые просторы, холодный и туманный океан. Познал я, как ничтожно и не ново, пустое человеческое слово. Познал надежд и радость и обман, тщету любви и терпкую разлуку с последними, немногими, кто мил, кто близостью своею облегчил ненужную для мира боль и муку. И эти одинокие часы безмолвного полуночного бдения, презрения к земле и отчуждения от всей земной бессмысленной красы.